учиться. Отложите все свои дела. Новый год, давайте веселиться. Приглашать друзей пора пришла. Праздник, детский сад. С Новым годом поздравляем. Пусть веселье придет к нам. Счастья, радости желаем всем ребятам и гостям. Уважаемые гости, здравствуйте. Мамы, папы, бабушки и сотрудники нашего детского сада. Мы от всей души поздравляем вас с наступающим Новым годом и приглашаем вас на новогодний карнавал. Итак, мы начинаем карнавал. Максим. Маленькая елочка. Встаем. Ничего я не пойму. Эх, метла моя, метла.
Ты куда меня занесла? Что за кот стоит средь зала? Ох, слепа, старая стала. Ты нас за нос не води, ты нам Снегурочку верни. А, чтоб вернуть вам Снегурку, нужно заплатить мне Колым. Возьму я с вас со всех песню, музыку и смех. Что ж, ребята, вы согласны? Да! И Снегурочку вернем. Ну, давайте посмотрим. Летом Дед Мороза. Старая перепутала. Это мы не умеем стихи читать. А ну-ка присядь-ка, послушай, как наш Настя. Вероника. Засверкая в день елка, нас на праздник позови. Все желания я исполни, все мечты осуществи. Вика. Здравствуй, елочка лесная, серебристая, густая. Ты по солнышкам росла, ты на праздник к нам пришла. Аминь. Много есть у наших игрушек, самых ярких. Разные цветы, но самые разные. Разные цветы, но самых ярких. Шариков. Шариком в одном игрушек. Синих. Синих, золотых и красных. Любимица. Матвей. Красивые иголки, вот годные елки, стоит она пушистая, от снега серебристая. Праздник мы встречаем. Праздник мы встречаем. Елку мы держим. Вешаем игрушки. Шарики, хлопушки. У нас селёзки зелёные иголки, и снизу до макушки красивые иголки. Ну да, дудочка, ёсень. Ушики на ягоде, шарики блестят, ёлочка касается, радует и яд. Что такое Новый год? Это дружный хоровод, это песни, танцы, смех, это праздник он для всех. Все его мы кушать ждем, и морозом мы живем. Всегда большого волшебства и кричим всегда ура! Ой, все, хватит, ладно. Надоели мне ваши стихи, я тоже могу читать стихи. Шерли-мырли, тетя Мотя, не видать Снегурку вам. Стоп, нам такие стихи не нужны. Лучше давай мы тебе еще песенку споем.
пою. Песня замела метель. Верну вам вашу снегурку. Ну, а если я... Тогда я заберу все ваши подарки. Ну, что? Сыграем? Играть будут Петкова, Стефания с мамой. Стефания, с мамой, пожалуйста. Бегут, наряжают елку, мама помогает, дают им игрушки. Кто первый, тот и победил. Я. Два команды. Вот идите сюда, двое. Идем, идем. Здесь.
свою команду. Таня, вот там. Таня, вот там. Я выиграла. Да. Ну, вот ты выиграла, а где бабушка? Мы, мало. Все, садимся. Сейчас мы поиграем еще в одну игру. Собери снеговичка. Участвуют Вероника и Варвара. Мамы, если есть желание, могут помогать. Что ж, концерт мы показали. Елку мы украсили, снеговичка собрали. А ягусенька куда делась? Ее и след простыл. А что это тут у нас? Чьи следы? Давайте, Саша и Степа, пойдем и найдем ягусеньку. Деваться уже некуда. Сообщить Деду Морозу, что Снегурочку освободили. Давайте мы его позовем. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Идет что-то дед. Придумал? Да, видите, опять.
Мы дети сегодня. Давайте, ребят, еще раз позовем нашего Дедушку Мороза. Ну, Деда Мороз! Как весело, как шумно тут. Меня давно детишки ждут. Здравствуйте, гости дорогие. Здравствуйте, мои друзья. Здравствуй, Дедушка Мороз. Ох, долго до вас я добирался. Ах ты, милое дитя, волновался за тебя. Ты, Баба-Яга, зло свое придержи, а то вмиг тебя я заморожу. Дедушка Мороз, наши детки хотят прочитать тебе стихи. Конечно, готов я их послушать. На воде присяду. Ты, Баба-Яга, тоже послушай рядышком со мной. Я тоже. А я можно тоже. Милана. А я можно. А я тоже можно. Елку нарезаю, вешаем игрушки, садики, започки. Сюша. Куда смотри? Добрый. Добрый дедушка Мороз на подарки придет. Хочет Алана. Давайте похлопаем. Снег идет, снег идет, скоро-скоро Новый год. Дед Мороз к нам придет, всем подарки принесет. Молодцы, сколько бы интересных стихов знали и прочитали. Вижу, ждали Деда Мороза. А теперь давайте встанем в хоровод и споем песню. Песня называется «Что за гость?». Yeah.
Все подарки вдруг пропали. А что же нам теперь делать, как быть, как подарки раздобыть? Помоги найти яга, награжу тебя сполна. Бабка, бабка, помоги! Ну куда ж мы без яги? Буду сейчас я колдовать, только чур мне не мешать. Ну-ка, ручки протянули. Ну-ка, ножки застучали. Шишеры, мышеры, елки, иголки! Неси меня, метла, к подаркам! Ах ты, баба Ягуся! Уйди, не мешай! Сейчас будет настоящее волшебство происходить. А в этом помогут мне мои снеговички. Выходите, помогайте. Только детишкам, взрослые, это не для вас. Thank you.
Мои друзья, желаю, чтобы в следующем году все получилось. Всего вам наилучшего. До свидания. И мы говорим нашим дорогим друзьям до свидания. И желаем вам в новом наступающем году счастья, здоровья, успехов. Желаем вам в новом году крепкого здоровья, чтобы вас радовал каждый день, чтобы у вас все было в этой жизни хорошо, крепкого всем здоровья, счастья, успехов, удачи, всего-всего самого лучшего. Спасибо. Дорогие родители, вам счастья, любви, здоровья и ваша любовь, чтобы вы дали ваших детей. Я вас люблю. Спасибо. Фото будем делать общее? Да, да, да. Можете Дед Мороза фотографировать? Да, давайте. Давайте. Да, стих лучше. Давайте, кто не рассказал, может рассказать. Давайте, кто не рассказал стих, скажите, пускай. Давай, солнышко, вставай. Думаю, дедушка Мороз, ёлку зелень. Кто есть? Она светит с огнями и Новый год встречает с нами. Молодец. Спасибо. А кто еще? Может, еще кто-то? Может, еще кто-то покажет? Маргарита, иди. Марго, иди сюда, солнышко. Дарина тоже. Дарина, ты тоже. Мы сами подарки. И снегурочка квасала. И снегурочка. Спасибо. Дарина, расскажи, кто еще хочет? Дед Мороз. Да, да. Будем Да. Спасибо. Спасибо.
Дорогие воспитатели, большое спасибо за праздник, за сегодняшний, за подготовку. Все было прекрасно. Мы так счастливы были. Детей наших видеть в таком настроении хорошем. Все это ваша заслуга. Мы желаем вам хорошего Нового года, чтобы год прошел успешно, достатка в семьях и здоровья. Спасибо, спасибо вам, спасибо вам большое. Спасибо, спасибо вам большое. Я вас спасибо. Что? Будет еще подарок. Будет еще подарок.